Приехали газельку старенькую оживлять. 406 мотор, карбюратор, мозги. Все, классика жанра. Короче, в чем тут история? Мотор не запускался от слова совсем. Она приехала, встала и все. Кстати, не обращайтесь. Стучат либо гидрокомпенсаторы, либо поставили металлопакеты, клапана касаются поршней. Как бы. Ну, этот вопрос решать хозяин будет дальше. Вот. Лопнувший был шланг на вакуумник. Подсос воздуха, ничего не запускалось. Шланг поставили, ну, подрезали, поменяли. Все работает. Пока что винт стоит у нас вот так. Надо будет потом поставить доработанный винт, чтобы адекватно все работало. И судя по тому, как мотор немножко поднимает, опускает обороты, изношен дроссельный узел. Но опять же таки это позже. Машина сначала встает на учет, устраняются проблемы с вот этим треском. И мы уже доделаем карбюратор. Это будет как гарантийный случай идти, по сути. Человек ничего за это платить уже не будет. Так что вот такой вот аппарат.